Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2021-2022 років, 7 серпня 2021 рік, у Києві на стадіоні НСК Олімпійський відбувався матч Шахтар Донецька александрія 1-2. Олександрия Перемога и голы Максима Третьякова таковольца. Принести Александрия Перемогу за Шахтер Донецка, забывав Виктор Корниенко. Давайте просто по порядку, друзья. Шахтер Донецка, головный тренер команды Роберт Дедзерби. 4-2-3-1, стартовая расстановка Донецкого Шахтера Анатолий Трубин. воротах пара центральных захистников Макола Матвиенко, Витал, Виктор Корниенко, Дадо по флангах. Майка Тарас Степаненко, опорный пивзахисник. Алан Патрик, атаковальный пивзахисник. Михайло Мудрик, Марлос. По флангах та он у нападеце стартового основка штаря. Гура, главный тренер Александрии стартового 12, Донецка 4-1-4-1. Билык воротах. Бабогло Дубра, пара центральных захисников. Мирошниченко, Цуриков по флангах. Демченко, опорный пивзахисник. Ковалец Копына атаковали не пиздаки, знаки Максим Третьяков, одеряют а по флангах, то спинели у нападе, друзья, это старт команды Александрия. Теперь, друзья, про сам футбол, то про сам матч, давайте, друзья, говорить между Шахтером и Александрией. Ну, хороший матч, друзья, хороший матч. Александрия, друзья, дуже здорово этот матч, Александрия, распочитала. Взяли бы эти команды, очень здорово распочитала этот матч, да, Шахтар Донецк, намагалась команда играть в Володине мячем, Шахтар домінував, Шахтар Биш намечилась прогадать МНКУ, там Дадо, бразилец Дадо проходит левым флангом, прострел, и футболист Александрия, ведь Дадо, дуже прекрасный бразильский Правый захисник, его И Миша Мудрый готовился замыкать эти моменты. Леша Тарданец не реализовал команду свою ногу. На том месте Александрей проводит свою атаку. Атака прошла на 6-й мяч по Передача Цуриков. Намагался пробить там Цуриков. Максим Третьяков пробивает гол. Гол! Забивает Максим Третьяков на 6-й мяч. Цуриков, намагався пробить взлета. вышла голевая передача и Максим Третьяков. Максим, понимаете, абсолютно один Максим, пробивает и забывает гол. Без шансов для Анатолия Трубина. 1-0. Староконок Александрия. Выходит и передал. потом Донецкий Шахтар продает же свою атаку. Марлас. Марлас. Далее заиграл тоже здорово Марлас. На Майкенах еще напоминается. Майкен на Дадо. Дадо прострел. И Виктор Корниенко у ворота забывая гол. 1-1. Шахтар Донецка. 1-1. Команда с Донецка. Дуже шутку видигралась. Я бы, друзья, тут был выделяв Марласа. Марлас! Марлас, друзья, Очень здорово видав передачу на... А Патрик, еще не бы, Алан Патрик. Алан Патрик, подключив бразильца до Додо, прострелив, и Виктор Корненко, по забил. Виктор Корненко забывая, один-один на 15-й хлыни, а Александрия продолжает атаковать. И на 21-й хлыни матчу контратака Александрии дала свои результаты. Снова трудит Цуриков левым флангом. Атака Александрии. Цуриков Передача. Кавалец. Ковалец. Мяч принимает Ковалец. Без разворота. Гол! Александрия 1-2 старый снова Александрия забивает гол. Это ковалец после передачи Цурикова. Дубль Цурикова за голевыми действиями, за голевыми передачами. Какие же удар от ковальца с разворота. Ковалец выводит Александрию снова вперед. Александрия забивает. Александрия забивает, 1-20 на Иракуну, Ковалец забил. Шахтер Донецк, зачем, значит, команда с Донецка больше владела меня, чем команда с Донецка. Больше атаковала, педопечный Роберто Дедзерби. Здесь прокат, здесь момент, контратака, Шахтер Донецка прокат, контратака, Михаила Мудрик, Миша, Набирает невероятную швидкость, Миша, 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 Пробиваю в ближний кут, Невероятная швидкость. а тміщі просто неймовірна швидкість від українського нападаючого. Він гра, він гра. А між пробіл в ближній кут Непан. Ще був момент після кутового, коли удар в поперечку прийшовся. Ще момент. Ну, Олександрійці відбилися. Хороший удар від Тараса Степаненка. Але поперечина рятує Олександрію. Дуже близько їм був клуб з Донецька. Для того, чтобы отыграться, снова отыграться против очень сильной команды Александрии. Первый тайм, друзья, завершился. Рахунок один два. На команды Александрии. На второй тайм, друзья, уж Донецка выйдет Георгий Судаков. Подъединялись на Трететета Марка Сантония. Ну, в Александрии бачим выйдет Сергей Рыбалка, Стецков, Новиков. Да, три замены в Александрии. А ведь будет. Друзья, давайте говорить про друга Тая. А второй снова начинает Шахтер Донецк, Очень интересно. Дадо очень здорово прорывается правым флангом. Дадо. другой номер Шахтаря. Руха мяч правым флангом. Дадо. Передача Марлас. Марлас. Нет, это не Марлас, а Алан Патрик. Алан Патрик пробиває а Патрик и ретует свою команду вратар Александрийской команды. Был момент, знаете, у было много знаете, у Штерри. Ударев было много. И у Патрика она, были моменты для того, чтобы снова забить. Шахтер Донецка, команда с Донецкой, действительно тиснула. Вот хороший был момент на 73-й, хлонимовики, что дерева. Сенат, ора, передача! Момент это бьет! Ну, пробивая в руки вратарю У Олександр я очень я вам хочу сказать, играла в обороне, дуже компактная игра. Від Підопічних гори В принципі, Олександрія дуже надійно зіграла. І да, по статистиці у Шахтаря було тотальне володіння м'ячем було у команди з Донецька Але Олександрія за рахунок характера, за рахунок злагодженої ігри в обороні Олександрія 7 серпня 2021 року, у Києві, на НСК Олімпійському. Команда обыгрывает, друзья. Шахтар Донецк. За рахунком 1-2. в две голевые передачи. Максим Третьяков, таковалец. Стоит героями для Александрии в тот день. За Шахтар Донецк голом визначается Виктор Корниенко. А, да, друзья, за Шахтар Донецк голом визначается... Виктор Корненко! Друзья, еще раз тогда, как и как раз то а самое и, и гулы. Цуриков на 6-й их фуне намагался пробить слета. Да, пришла подача с парой фланга. Цуриков пробывая в газон. Мяч прилетает до Максима Третьякова, то ты пробивает, забивает. Потом Шетер Донецк. дуже же швидко команды с Донецкой повела. Уже на 15 их унимаю, Патрик петлю до Допором флангом. До Допора Виктор корненко заносит мяч у порожней ворота зрение черахуну команд. Але за Александрию переможный мяч забывает Ковалец на 21-й волне сурьков в передаче Ковалец пробывая с разворота и забывая гол. Александрия перемогая, Шахтер Донецкая команда с Донецка больше было дело? моментов, да, у было больше, но Александрия перемогая. Друзья, ну и не скажешь, что Александрия там не перемогая, там не по делу. Нет, по делу. Александрия дуже компактно, дуже здорово сыграла в Захсте, дуже... Дуже... Хороший матч От Александрии Да, команда тоже с в обороне Я уже еще в принципе, друзья Александрия перемогает по делу Донецкий Шахтар Друзья, проведали мы этот матч Матч чемпионата Украины Сезон 21-22 7 серпня, 21-й рик Киев, НСК Олимпийский Шахтар Донецк Александрия 1-2 Александрия, друзья, перемогает Хочет побежать Донецкому Шахтарю и Александрии только, знаете, друзья, доброты главное, да, счастья самому командам шахтеры Донецкого, Александрии. Две прекрасные команды, которыми доброты бажаю. Друзья, будьте, будь ласка, счастливы. Бажаю вам только всего самого-самого, друзья, наикращего. Нехай вас, друзья, все, таки будут добры, завжди все. Бажаю вам доброты. Всем пока. Будьте счастливы.